Друзья, всем привет! Сегодня я решил сделать обзор на такой вот рюкзак фирмы Terra Incognita вот Freerider 28 Ну, как вы поняли по названию Freerider 28 это значит объем рюкзака 28 литров Это белый рюкзак фирмы Terra Incognita вот. Э -э он, скажем так, считается, я думаю, больше городским рюкзаком, чем рюкзаком для велопоходов каких-то туристических. Вот. Что же, начнем с, скажем так, преимущества рюкзака, почему, собственно говоря, я его приобрел. Во-первых, спина, то есть вентилируемая. Вот. В то же время здесь такие подушечки. Вот. Хорошие. И в отличие от рюкзака Когнита, Одиссей, скажем так, потолще будут. Для гидратора выводы здесь есть. Вот. Подушки очень толстые. Два кармана, вот, которые работают на замке очень плохо, скажем так, открываются плохо. Э -э, стяжка грудная есть, все стандартно. Э -э, преимуществом этого рюкзака я отмечу то, что боковой карман хорошо, э -э, скажем так, э -э, резинка хорошо работает, потому что на рюкзаке 40 литров Тайра да, Инкогнита, там вообще резинка не отгиналась, то есть там бутылку пол-литра поставил и все. Тут двухлитровую бутылку я спокойно вставляю. Вот. Здесь сбоку мы видим э, две такие утяжки. Вот. Сюда каремат вылазит. Ну, с трудом, но вылазит. Вообще все терровские рюкзаки плохо влазит каремат. Только больших объемов они уже нормально делают. Далее. Здесь видим такое, скажем так, резинка это для шлема, я так предполагаю. Либо же можно это, э, отпустить здесь и вот так вот пенку еще прикрепить можно. Я видел, так делали. Вот. Э, по карманам. Замки, как всегда, плохо работают. Блин, не надо над этим поработать. Вот. Э, карабинчик, раз отделение для ключей может быть здесь такие сетчатые карманы вот и что еще э -э -э, да и в принципе больше ничего такой кармашек маленький ничего особенного в нем нет далее идет второй карман средний собственно говоря здесь уже можно что положить и сеточка здесь можно какие-то вещи уже или аптечку с Собой возит. Вот идем дальше. По внутреннем отделению. Здесь сетчатый кармана Вот такой вот он большой. Здесь можно положить сюда тоже много чего. Также есть перегородка между нижним отделением и верхним. О нижнем отделение расскажу чуть позже. И отделение для гидратора. Естественно, крепление для него. Вот здесь вот красные вот э -э знаки, сигнал, как подавать сигнал сос. на всех рюкзаках он присутствует. Вот. Перейдем к, скажем так, нижнему отделению рюкзака. Вот оно. То есть здесь тоже можно его перекрыть, там снизу обложить. Но я говорил, скажем так, и говорю, что нижнее отделение нижний отсек, скажем так, замок снизу нужен, но э, перегородка не нужна. Вот э, рюкзак рассчитан и для, скажем так, маленьких вылазок в горы или, скажем так, маленькие походы однодневные. То здесь вот есть крепление под трекинговые палки. Вот раз, два, вот. И здесь такой маленький кармашек, и здесь можно положить там. Даже не знаю, его никогда не использую. В общем, мелочевку какую-то можно положить. Вот. Э, преимуществом рюкзака, я считаю, это, скажем так, наличие влагозащитного чехла в базовой комплектации. То есть вы купили рюкзак, у вас уже есть чехол. Вот здесь вот снизу от открывается отделение. И вот здесь вот чехол. Вот. По подвесной системе хотелось бы еще сказать, что э, на большой вес не рассчитан рюкзак, потому что видите, какое тут крепление небольшое, скажем так. Думаю, максимум 10 килограмм можно в него, скажем так, положить не более. Далее. Э, боковые утяжки. Вот. Ну, все стандартно, скажем так. Рюкзаком доволен, но э, рвется уже, то есть это говорит о качестве фирмы рюкзак относится к бюджетным велорюкзакам вот поэтому если вы рассчитываете финансовым положением то я бы вам рекомендовал накопить на что-то побольше вот. сейчас мы его побыстренькому взвесим вот сейчас вот вес рюкзака сейчас Килограмм 54. Ну, скажем так, как для велорюкзака со спинкой это очень даже, скажем так, неплохо. Но есть там плотные рюкзаки. Оспрей, дорогие, они тоже хороши. Всем спасибо за просмотр. Я надеюсь, я вам что-нибудь полезное рассказал об этом рюкзаке. Вот. ходите, ездите в велопоходы. Вот. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки.